кем из мэрии Одессы вы были особисто знакомы? С Гурвицем я был лично знаком, у меня были неплохие отношения с ним. Я, кстати, с Бадаланом был знаком. Кто наикращий мэр, на вашу думку, Одесса? В то время, когда был мэр Гурвиц, мне было 100% спокойнее. Какие критерии спокойствия, зрозумелости? Мэрия обращалась ко мне покормить, принять, организовать, сделать что-то там по моей теме. Я к ним не обращался вообще, и это было счастье. Когда от меня ничего не хотят, а если я могу, если я могу помочь там чем-то, ну, welcome, только по моему, ну, по роду деятельности, вот так. А зараз что? Я попросил парковку, мне отказали. Просто и все. Да помог ты? Да, просто попросил просил парковку около дачи сделать, отказали и все. Я не знаю, это... я не думаю, что это плохо все. Просто я говорю, конкретно это отказали а могли сделать.